Надежда прислала вопрос на почту службы поддержки. Спрашивает, во времена ведической Руси были ли на праздниках костры и практики, связанные с огнем? И прислала выдержку из статьи Александра Саврасова, где он рассказывает о том, что а, силы разрушения, силы тьмы придумали хитроумную уловку, связанную с огнепоклонством. Вот. И здесь рассказывается о том, что огонь, он вреден, вот, что он не имеет отношения ни к Перуну, ни к Даждь-Богу, что он сжигает живые энергии, что прыжки через костер, хоровод вокруг костра, энергия стягивается и сжигается, и таким образом человек отрезает себя от рода. Еще он пишет, что слово «гори» происходит от слова «гореть», то есть «горе». Вот. И когда люди говорят «гори, гори ясно, чтобы не прогасло», они призывают горе себе. Ну, здесь, конечно, очень много подмен понятий на самом деле. Если кто не знает, Саврасов, автора Саврасова, Александра Саврасова, это человек, который говорит, что он получает знания от дольменов, вот, и он их переводит в книги и транслирует людям. Вот. Но те, кто вообще изучал практики работы с дольменами, они знают основное правило. Все, что ты получаешь от дольмена, касается только тебя лично. То есть никаких ченнелингов дольмены не делают для всего человечества. Да? То есть они не транслируют знания для всего человечества. Они, если говорят с человеком, то говорят с человеком напрямую, от духа к духу, от сердца к сердцу, что называется. Вот. Поэтому то есть здесь уже первое, да, нужно задуматься, потому что Саврасов говорит, что он все свои знания получил от дольменов и транслирует их на всех людей. И в том, что он рассказывает, что горе происходит, гореть от слова горе, да, это однокоренные слова. Но нужно понимать, что у них корень гор – это изменение себя через дорогу к солнцу, через дорогу к свету. Вот, и ты можешь либо взрастить этот свет в душе, либо погасить его по этой дороге, да, через изменение, меняя себя. Поэтому ты можешь либо сгореть от горя, вот, изнутри, либо ты можешь действительно гореть огнем духа и гореть огнем души. Вот, и тогда ты будешь светлячком, светящимся человеком. То есть здесь нужно понимать вообще, уметь расшифровывать слова через руны, а не просто так, через руническое понимание, через этимологию слова. И по поводу того, что огонь сжигает живые энергии, огонь сам по себе живой, и он не может сжигать живое, только если это не катаклизм, если это не пожар. Да? Энергию огонь выделяет скорее, а не поглощает. Вот, он поглощает материю, выделяет энергию. Ну, принцип горения. Да? Все же понимают. Вот, и почему на Руси всегда были огни, всегда были костры во время праздников, потому что все праздники были задействованы на всех 4 стихиях. То есть всегда в русских праздниках были задействованы все 4 стихии. И земля, и вода, и огонь, и воздух. Обязательно. Это взаимодействие всех 4 стихий, и человек, как представитель духа, эфира, как пятый элемент, который соединяет все стихии между собой и оживляет их. Поэтому огонь точно так же, как и все другие стихии, всегда присутствовал на русских праздниках. Вот. И прыжки через огонь на самом деле не сжигают живую энергию, наоборот, они сжигают то, что тех паразитов, которые есть в человеке. Вообще практики с огнем, прыжки через костер, хождение по углям – это практики работы силой духа. Вот, и они помогают избавиться от страхов, помогают избавиться от сомнения, окрепнуть духом. Поэтому они, наоборот, сжигают паразитов, которые есть в человеке, они горят.
Вот, но то, что Саврасов написал, заставляет задуматься, а насколько он сам является человеком, потому что дольмены действительно могли ему сказать, что для него практики работы с огнем это опасно. Но те, кто смотрел мастер-класс «Люди и нелюди», м, необъективная реальность, которую я записала по многочисленным просьбам, знают, что не все человеки, не все люди, которые выглядят как люди, являются человеками и людьми, да, что мы все разные. Так вот, я думаю, что для многих представителей нечеловеческой расы, для тех же самых рептилоидов, для многих прыжки через костер и хождение по углям это действительно опасно, потому что может сжигать их суть. Вот эту вот змеиную суть может сжигаться. Да, ну и для кого-то еще, возможно, тоже практики, вот такие практики, они будут вредны. Вот, то есть нужно понимать вообще, что стоит за каждой стихией, как она работает, для чего она нужна, чтобы объяснять вообще, что применяется на праздниках и как работают практики. Вот. Огонь в русских праздниках всегда был, у нас есть огонь небесный, это солнце, вот, и у нас есть огонь земной, это огонь, который мы зажигаем, да, это разные виды огня. Но это одна стихия огня, просто разная. И когда солнце уходит за горизонт и наступает ночь, зажигались огни, зажигались костры, которые помогали людям в темное время, во Вселенскую ночь, которая длилась последние тысячелетия, помнить о солнце и согревать то тепло, которое есть в груди, согревать тепло души, тепло сердца, согревать, освещать, то есть поддерживать свет даже в темное время суток. Поэтому на всех праздниках всегда горели костры. Да, это было. Это есть и это будет, потому что это очень важная стихия, которая помогает нам поддерживать внутренний огонь.